Ты видел фильм «Человек из Рио»? Если не помнишь, не напрягайся. Он называется «Человек из Рио». Там играли Питер Лор и Стив Маккуин. Так вот. Питер поспорил со Стивом о том, что Стив не сможет зажечь свою зажигалку 10 раз подряд. Если Стив зажжет зажигалку 10 раз подряд, он выиграет новую машину Питера. А если нет, Питер отрубит Стиву мизинец. Норман и Честер поспорили о том же. Норман поставил свой мизинец, что он сможет зажечь зажигалку 10 раз подряд. Если он сделает это, то выиграет чертовски красивую красную машину Честера. Знаешь, какую? Могу сказать. «Шевроле». Между прочим, 1964 года. А вот если нет, то ему отрубит мизинец. Ну, что скажешь? Вы пьяны? Конечно, да. Конечно, мы пьяны, Тедди. Мы для этого собрались, но мы же соображаем. Я тебе объясню. Я езжу на гнусной Хонде, которую продала мне сестра, понимаешь? Маленькая беленькая Honda Civic. Ты видел это дерьмо? Звезда Голливуда на такой машине. Вот, посмотри. Это я. Ну, что? Устраивает тебя такая? И лучший автомобиль Америки прошлых лет. Вот, смотри, ты меня слушаешь, черт возьми? Ты слушаешь меня? А теперь хорошенько рассмотри машину. Это кроваво-красный Chevelle, кабриолет 64-го года выпуска. И я люблю эту машину больше, чем попки, губки и пальчики. Короче, мы сидим здесь, празднуем, балдеем и пьем шампанское. Пьем кристалл. Когда ты пьешь шампанское, ты просто пьешь шампанское. Когда кристалл, это совсем другое дело. Как бы то ни было, мы пьем кристалл и смотрим телевизор, и вдруг... Что? Что? Неожиданно на экране появляются крутые ребята. Стив Маккуин и Питер Лор. Крутые. Да, крутые. Я смотрю на этого ублюдка и говорю, я знаю, как заполучить «Шевроле». Ну, а Честер говорит. Неужели? Вы бы не мололи такую чушь, если бы не были чертовски пьяны. Мы уже покаялись тебя. Тут и говорить ничего не надо, потому что если бы мы так не нажрались, мы бы, наверное, уже в штаны наложили. Когда ты пьян, ты не лжешь. Да, приятель, ты говоришь правду, мать твою. Ты хочешь узнать, что такое правда? А правда в том, что моя счастливая Зиппо выиграет мне машину Честера. Догадайся, какая роль отводится тебе, Тед? Мне не нужна никакая. Прав. Как говорил мой дед, чем меньше человек делает всяких необдуманных поступков, тем меньше вероятность потом выглядеть глупым. Блестящее изречение. Спасибо, спасибо. В этом деле есть несколько несоответствий. Первое из которых заключается в том, что я не Питер Лор из этого фильма. И не какой-то там слабоумный придурок, разъезжающий по провинциям и коллекционирующий мизинцы. Мы ведь здесь все друзья. Никто не хочет, чтобы Норман потерял свой палец. Мы просто хотим отрубить его. Если удача не улыбнется Норману, мы положим палец в лед, отвезем в больницу, где будем надеяться, что его пришьют. Будем надеяться. Они пришили член одному парню, и мизинец пришьют. А что сложнее? Да, интересно. Норман, он беспокоится о тебе. Твои интересы защищены, а мои нет. Он также морально привязан к этой машине, как Норман физически к своему пальцу. Я спорю на чертовски дорогой кусок дерьма. Мою машину. Если я проиграю, значит, я проиграю отлично. Нет проблем, я не боюсь, я уже большой мальчик. Я хорошо знаю, на что иду. Но если я выиграю, я хочу выиграть, так ведь? Если Норман зажжет зажигалку 10 раз подряд, мать его, то никакие моральные сомнения не остановят его забрать мою машину. Но если выиграю я, нет никакой уверенности в том, что в последний момент либо Лео, либо я сможем занести топор. Резак, резак. И вот тут круг замыкается на тебе, Тед. Ты понимаешь, Тед? Соображаешь? Ты нас совершенно не знаешь, Тед. Беспристрастный Тед.
Человек, которому на нас абсолютно насрать, Тед. Мы хотим, чтобы ты был нашим палачом. Ну и ночка, да, Тед? Ну, Тед, что ты выбираешь? Согласен? Да. Всегда ввязывайся в истории. Начнем прямо сейчас, пока я не передумал. Давайте покончим со всем этим дерьмом. Прекрасно, прекрасно. Именно такие моменты жизни никогда не забываются. Норман, ты готов? Готов. Тед, ты готов? Готов. Отлично, Норман. Начинай. Мой палец. Мой палец, мать вашу. Честер, мой палец, мать вашу. Он отрубил мне палец. Мне же больно. Честер, он отрубил мне палец. Мать его, Лео.